У нас в работе рулевая рейка с электроприводом с автомобиля BMW i3. Проблема — люфт с правой стороны. Это износ правой опорной втулки. Сейчас мы разберем рейку, изготовим новую втулку, соберем, отрегулируем, все будет отлично. Так, мы разобрали рулевую рейку. Вал у нас в хорошем состоянии, выработки по зубчатой части практически нет. Тем не менее, поверхность, где работает втулка, мы все равно будем полировать. Втулочку изготовим новую. Надеюсь, эта информация была для вас полезна. Ожидайте нового видео через неделю. Всем пока!